Во дворе на Мелитопольском шоссе 89А 10 июля начали укладывать асфальт. Вместе с внутридворовой дорогой планируют сделать и домовую отмостку. Местные жители рассказывают, таких ремонтных работ здесь не делали несколько десятков лет. Так за сколько лет, конечно, за 30 лет можно сделать. 30 лет не было ремонта, да? Не с самого начала и только вот до сегодняшних дней. Места провалов прошли по отмостке, места провалов есть по дороге. Все это сейчас устраняется качественно, не просто там забрасываются ямки, а делается, как вы видите, полностью асфальт укатывается по всей дороге. Я думаю, что и люди будут благодарны, они понимают, насколько это затратно финансово, но это очень качественно. И как вы обратили внимание, здесь с уклонами все делается, от дома делается отмостка, и вода стекает уже по своему контуру, как ей предназначено, по ливневкам. Ямы и выбоины здесь устраняют методом укладки асфальтных карт. Как обозначил депутат городского совета Владимир Безверхий, в ближайшее время начнутся такие же работы возле домов 97 и 103 на Мелитопольском шоссе. Спасибо, что вовремя. Еще сезон не закончился, летний, а мы уже начали делать внутридомовые дороги. Но я думаю, это не только, так сказать, нас, депутатов, касается и наша активность. Это и общественность очень требовательно к этому относилась и идут навстречу. Так что спасибо городским властям, деньги выделены в достатке. Я думаю, что еще будет корректироваться в августе месяце на сессии, будет еще больше увеличиться, чтобы успеть до сезона, как говорится, дождей, до сезона, который мы не любим, осень называется, успеть сделать максимально больше всего дорог на наших микрорайонах. Таких масштабных ремонтов внутридворовых дорог, как в этом году, не было в Бердянске последние 10 лет. Напомним, сессия городского совета выделила на данные цели порядка 3,5 миллионов гривен. Это, по оценкам представителя местной власти, почти в 5 раз больше, чем в предыдущие годы.